Пылают здания, гибнут храмы и дворцы, книги, мебель, изваяния, утварь, живопись, ларцы. Гибнет долгих лет нажиток, плод тяжелого труда, недостаток и избыток, накоплявшиеся года. Злобный гений торжествует, праздник крови и огня. Он, смеясь, на пламя дует, волны красные гоня. И клубясь, и извиваясь, пляшут пляску языки, к небу с свистом поднимаясь, гневный, грозный и дикий. Русь горит, и безвозвратно гибнут перлы красоты. Так сбываются превратно вольнодумные мечты.